центры отправлять единственное допустим тот вид э, диагностики который не делается нашими врачами например там есть какая-то э, узи делается аппарата сосудов доплер сосудов головного мозга но у меня опять же вопрос у нас есть невропатологи которые э, на узи работают почему они не обучаются новым видам лечение. Допустим, не научились делать э, УЗИ, там, кишковый, трак, там, тракта, мочеполовой системы, и все. Почему квалификация? То есть вот это деньги на ведра, на вот те программы, которые мы там бежите бюджете смотрели, видимо, и должны предусматривать это подготовку кадров. У них же тоже -то там какие-то по повышению квалификации, новые технологии. Как, насколько оно работает? Насколько мне известно, ну, Движение по повышению квалификации. Ну, не наблюдала я у наших врачей. Е ей богу да Если есть, стоит, УЗИ, боли, аппарат, переход, проходят, такой, если стоит УЗИ аппарат. Если стоит УЗИ просто они обычно не остаются. В Тогда городе. объясните мне причину, почему у нас стоит э, УЗИ-аппарат в третьей больнице, а УЗИ сердце не делают. Единственное, в городе УЗИ сердца делают в списке, есть, это больница номер три. Хотя кардиологи тут у нас работают. Объясните мне, пожалуйста, почему не делается УЗИ -сердце? Ты наличие? Я думаю, это вопрос не, бывает, не бывает, да, что это что давайте перейдем. Они только делают там. Почему? Не в больнице не знаю, номер Почему, почему? Наверное, пациенты да. этой Наверное, больницы там, там просто не больше могут получить это, это получается, чем здесь. Только и всего. Света, в больнице номер три делают УЗИ сердца на первом этаже. <coughs> не, в официальном ответе список парелей нет <coughs> УЗИ сердца. Бесплатно, вот, нет, бесплатно. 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 За, б... За б... мы говорим ответ. Ну, я, я лежала. уже пойду, Нет, он говорит, пока вы лежите, ваш, ваш талончик не дойдет. Но если хотите, пойдите договоритесь. Мы сейчас об этом не А понимаете, официально дали ответ, что этих талончиков быть не может даже. Есть этот аппарат? Аппарат есть. Нет, аппарат есть. Официально дали ответ, что в номер 3 нету такой услуги, как УЗИ Да, то, что талончиков быть не должно быть. Понимаете, конечно, он к вам не дойдет, потому что его не должно быть. За свою деньги. Понятно, но если вы на первом этаже сразу. Посмотри, 16 кабинет. У УЗИ сердца. Наличьи, нет, нет, сердца нет. Там написано УЗИ. Ну ладно, ну а, делай. Там уже вопрос. То, что делают, да. И эти же специалисты, которые параллельно работают на государственной ставке. Мы говорим за то, что зарплата этим медикам, за то, что они делают вам УЗИ, зарплата им начисляется. На содержание аппарата начисляется. А, аппарат на куплен на 90% за бюджетные деньги. Электричество бюджетные деньги. Вы понимаете, речь идет сейчас исключительно об использовании бюджетной средств. То есть то, что мы должны бесплатно получать, грубо говоря, но не бесплатно, это то, И что это все равно ваши деньги. жители нашего города подоходным налогом, налогом на землю, предприниматели единым налогом внесли уже, заплатили эти деньги. Понимаете? Это заработанные гражданами города Краматорска деньги, которые мы за которые мы их нанимаем. Вот о чем идет речь. Но в своего, но мы не можем получить эти услуги, а назад мы не можем их получить. Поэтому ну, они ну, прошу не забывать, что сфера здравоохранения она немножечко такая специфическая. Там ты так сильно только Светлана может пойти по скандалить. Это не суд, не милиция. Туда ты идешь по собственной воле, обращаясь, да, и как бы тоже Нет, еще. Есть право выбора. Нет, это жизнь, поэтому да. каждый не хочет рисковать. Если здоровый, может там что-то А да, иначе зарежет. Не знаю, меня не зарезали. Как нет? я сказал, один хирург, 8 минут и ноги по, по случайности а тебя, нет. Да, а тебя не резали. И все <с обосновано. Тебя тебя это второй вопрос закончили. Давайте То есть мы выявили две вот этих да, проблемы на сегодняшний день. Вопрос. Третий вопрос. А, нет, я, я еще хочу проблему да. добавить. Проблема э, медосмотра пенсионеров. А это что такое? Ну, это должно быть. Вот, э, флюорография, там, по-моему, обязаны были, там ра раньше э, раз три года mm -hmm. или что-то такое. Я, мне ну, я, ну, я, Не знаю, моей нет, маме никто ничего не, ни, не принадлежит. А злой а а, ну, вообще уже никак. Вообще смотрите, на громадские слухания, готовьте этот <свеж> вопрос. Как, в каком порядке? В обязательном порядке, может быть, какие-то дни продают. Раз, объявление на сайте официальном, объявление это через месяц, такой-то, такого то таких-то... Давайте быть реалистами, вот как раз я всегда за объявление и на сайте, но для пенсионеров пусть это будет лучше и на сайте и в, со в соцслужбах, потому да. что ну, пенсионер на сайте. Раньше даже на подъездах вешались объявления для пенсионеров. Единственное, что я хочу добавить, вот третью вы вот вот, мне напомнили, есть такая проблема профосмотра. Вот, ну вот это диспансеризация проп Объясняю. Значит, по данному поводу есть куча наказов в каждом медицинском нашем больнице. четко говорится, значит, что профосмотр выполняется исключительно бесплатно для службовцев и спиробитники органов местного самоврядувания наших. И на платной основе, э, но спред, по, на договорных началах, ну, то есть пусть вали... это будет спальнице, спальнице. но пусть это будет там, допустим, выделят две недели в какой-то месяц или ежегодно. чтобы именно в отдель... это же договор с предприятием, предприятие оплачивает, да. и проводит А что да, а у нас происходит? Насколько мне известно, многие люди, вот у перемещенцев мне даже ходили жаловались, что для того, чтобы устроить строить своему водителем там на маршрутку, ему надо сейчас 300 гривен там с сан санстанцию сделать эту книжку и чтобы пройти профосмотр. То есть в больнице незаконно а у людей требуют деньги, прикрываясь вот этими профосмотрами. Есть постановление тоже распоряжение. Профосмотр не человек, который проходит, платит, а предприятие ТП, которое нанимает этого человека, заключает договор кодол, не за каждого человека. Понимаете? За своего Если... сотрудника. За не своего сотрудника он не может платить, потому что он не уверен, пойдет этот человек или нет. Он нет, ну не не при оформлении при трудоустройстве. Это, Только Если профосмотр. На платной основе. Опять же, я послалась на постанову 1138 кабинета министров, там четкие пырели, какие могут быть платные услуги. При э, вакцинации, при выезде за рубеж, при вакцинации осмотры, вот эти профилактические люди, которые уже там африканские страны, и им надо там специально вот эти вакцины всякие там, э, малярии и так далее и тому подобное. Но на самом деле там большой перечень тех услуг, которые, за которые коммунальные бюджетные организации могут взимать плату там есть пунктик за э, выдачу амбулаторной карты вот этот вопросик опять же который вот продается организовали продажу этих амбулаторных карт имеют они право это делать и не имеют беру читаю постанову 1138 за выдачу амбулаторных карт это ж при том, при все, что материалы, бумага, ж, помните бюджет, да, смотрим бюджет, канцелярщину, да они получают. в аптеку отправляют они... покупать карты. На каком основании отправляют в аптеку? То есть я пришла, а послушайте меня, ну как нету, мы же посмотрели с вами только что бюджет. Мы же посмотрели там. Цифры есть. Материалы и так далее. Я прихожу, а мне говорят, идите купите э, карту. Я говорю, что я должна ее покупать? Мне она не нужна. Я говорю, это вам, чтобы работать, нужна карта, чтобы что-то регистрировать. она не... Идите, а то вы не получите услуг. То есть мне отказали в медицинской помощи. По большому счету, после этого я должна пойти в прокуратуру и написать заявление, что мне отмолвали вид, вид, в надании медичной допомоги. Берем, открываем, вот тут у меня в списочке есть, мы ее потом вам, с вами, помощь вам. 184 статья Криминального кодекса. Она звучит буквально за циту.